Девочки, всем привет! Всем хорошего дня! Я в своем саду. Зацветают потихоньку розы. 29 мая. Зацвела Чиппендейл розочка. Посмотрите, какая она красавица. Роза невысокая у меня. Я заказала 2 шпалеры. Вот здесь вот поставлю одну и вторую. И немножечко приподниму. С одной стороны роза Чиппендейл, а с другой стороны будет роза Леонардо да Винчи. Здесь скоро распустится фальстаф. Доцветает Оливия роуз, Эншент Маринер, Тизинг Джорджия. Красивая роза Чиппендейл, очень красивая. Пуша, выйди, пожалуйста, отсюда. Выходи, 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 выходи. А здесь у меня Сент-Свизен. Зацветает моя красавица Сент-Свизен. Жду дождя. Прям, вы знаете, жду не дождусь. А здесь Флорентина, моя любимица. Ну что, вот такой вот майский садик. Вдалеке желтая The Pilgrim. Уже сейчас будет зацветать Мадам де Сталь. Уже, видите, она зацветает. Мадам де Сталь. Хорошо она перезимовала, в отличие от немногих. Будет скоро зацветать Пьер де Рансар. Я его низко обрезала. Видите, он какой не очень высокий. Потом я его тихонечко вот так пригну вот сюда, по этой шпалере. Но он у меня вообще здесь не очень высокий. И здесь The Pilgrim. Красавица. Blue for You продолжает цвести. Уже какие-то цветочки убрать нужно. Мне нравится The Pilgrim, и в ножках у нее Blue for You. Интересное получилось сочетание. Пионы потихонечку срезаю, убираю. Сегодня еще срезала цветок у Бардзеллы. Руж Кардинал. Вот она, моя арка. Я планировала ее совсем по-другому. Руж Кардинал не растет слишком высоким, вы видите, а мне бы хотелось, чтобы растение закрыло арку. Поэтому я приняла решение, что я посажу с 2 сторон розу Дон Жуан. Вот там вот рядом с клематисом Руж Кардинал. И вот здесь что-то плохо развивается, клематис Виль де Леон. Ну, поднимается, но как-то не очень. Вон там я высажу розу, еще одну руж, вернее, Дон Жуан. И у меня 2 розы Дон Жуан. Это красные, красивые розы. Сара Бернар раскрывается.
красные красивые розы. Вот они у меня будут с двух сторон этой арки. Вот с этой стороны около клематиса руж кардинал и с той около клематиса Виль де Леон. Ну и следующий год, год-два, и в принципе будет уже красота здесь. Акцент такой красный, яркий. А иначе смысл этой арки. Я не вижу смысла, чтобы там только были вот эти клематисы. Поэтому буду менять. Ну что, посмотрите. Красоточка. Красоточка. Топленое молоко, сливочно-топленое. Такая. Ой, цвет какой. Я люблю эту розу. Так же, как и люблю розу Enchant Mariner. Мне она очень нравится. А здесь у меня еще рядом зацветет Августа Луиза с одной стороны, там с другой стороны от Оливии. Чиппендейл немножечко приподнимется, когда вот на эти шпалерки, которые я поставлю, будет тоже очень красиво. Ну, сейчас покажу вам еще немножко этого цветника. Здесь, кстати, зацветает моя Heavenly Pink. Уже скоро будет вся в цвету. Вот с этой стороны Saint Swithin. Вон, смотрите, видите, собираю. Собираю. Он. То, что мешает, все убираю. Чиппендейл. А здесь раскрывается Eyes for You. Розочка. Eyes for You. А здесь пионы Mother Choice. Ой, такие красивые, белоснежные. Очень красивый пион Mother Choice. Скоро раскроется еще один очень красивый пион. Покажу вам. Вот она, Флорентина, вся усыпанная в бутонах. Главное, чтобы не случилась жара. Иначе мы не увидим этой красоты. А здесь алабастер, тоже вся в бутонах. Вон там раскрываются бутоны на Эшли и Боттичелли. А здесь Кармен Вюрт. Ой, друзья, такая вот у нас картина на сегодня. Ветер 3 дня, иссушающий, ураганный. Что-то поломало, что-то побило, что-то оторвало. Пришлось заново подвязывать. Это в другой части сада. Перенял блю вчера вечером, еле подняла, подвязала. Вот так, будни садовода, цветовода, розовода. Друзья, вы на канале Садовая терапия с Ириной. Да, работы в саду много, но все равно это того стоит, чтобы посмотреть на красоту, полюбоваться. Роза Чиппендейл, моя любимица. Садик у меня небольшой, участок маленький, но это не мешает мне выращивать розы, пионы, клематисы и наслаждаться цветением вот этой вот всей красоты. Всего вам доброго. Растите свои сады, пусть они даже самые маленькие. Это не важно. Важно, чтобы что-то было, что греет вам душу, сердце. А вон там, вон, вдоль стены дома, это помпанелла.
скоро тоже будет открываться. Она у меня большая, высокая, я дала ей волю. Там можно. Там можно. Ну что, вот так вот. Сейчас закрою здесь калиточку, чтобы собаки не заходили, не топтали, ничего не мяли. И пойдем дальше. Может быть, покажу вам другой цветник, но это будет чуть позже. Сейчас пока вот так. Доцветает Канзас. Видите, он уже сидеет. Такой он уже сидеющий. Стареющий, сидеющий. Ой, ну какой он красавчик, какой красавчик. Что-то невероятное. Да. Красивый сорт. Канзас через пару дней уже срежу. Здесь продолжает цвести вот такой вот интересный ирис. Вот этот пион я уже обрежу, уже все, срезать надо. Ну и мы потом будем любоваться розами. Дюшес де Немур от ветра свалился. Нужно потом поднять, зайти в этот цветник. Кстати, там у меня раскрылся маленький пион. Raspberry Glowing Raspberry Rose. Вот так он называется. Glowing Raspberry Rose. Он уже светлеет. Он был ярким, ярко-розовым. А вот он уже светлеет. И маленькая Пастелиганс, маленький пион. Ну, это малыши будут расти. И потом через год-другой будем любоваться этой красотой. Вот надо приподнять. Надо приподнять Дюшес де Немур. Очень ароматный. Да, и вот знаете, все-таки пройду. Не хотела, но все-таки пройду. А знаете, куда я иду? Command Performance. Я вам уже его показывала. Этот Command Performance. Я вам говорила, он светлеет. Видите, он становится вот таким вот коралловым. А раскрывался ярким красно-розовым, темно-розовым. Он, видите, он светлеет. Этот пион. Вот он. Glowing Raspberry Rose. Вот он. Он тоже светлеющий. А здесь уже надо убрать. И тут, и тут, и тут вот. Вот шапка цветов Дюшес де Немур. Очень красивый сорт. Надо покрепче подвязать его. Да уже скоро срезать. Уже скоро срезать. Борзелла. Ну все, друзья, всего вам доброго и до новых встреч.